Есть тренировочный процесс, где тот или иной игрок проявляет себя, может кто-то лучше, может хуже. На сегодня было принято решение выставить в состав Загорулька. Он заслужил на тренировках, в тренировочном процессе, поэтому были моменты, мог забить, но, к сожалению, этого не произошло эпизодами он действовал неплохо, цеплялся, эпизодами не дорабатывал. Нет, мы готовили, я готовил на второй тайм и хлебаса, и коломойца, дабы добавить свежести в скорости. И во втором тайме мы прибавили, было ряд моментов, но, к сожалению, мы не забили. И по самой игре, забием мы первый гол, могло бы все поменяться в другую сторону.

не конечный итог взятия наших ворот, а почему допустили дойти до наших ворот, почему не сделали вовремя передачу, почему команда вся, мы атакуем, подаем у нас наш стандарт, мы используем, исполняем стандарты и пропускаем в свои ворота. Поэтому комментировать что-то. Есть вопросы ко всей команде, не только там, к паре защитников. Есть вопросы ко всей команде.

Ну, я с лавочки мне тяжело судить и комментировать я не буду комментировать судейство мне нужно вопросы задавать самому себе и команде остальные моменты есть эксперты они там разберут игру тщательно им виднее там с повторами сидя в кресле им там виднее поэтому говорить было или не было конечно мне я э, займу одну сторону я займу сторону команды поэтому тяжело что-то комментировать. Ну мне показалось, почему было много, много было борьбы, была борьбы, было агрессии, никто не хотел уступать ни в Ослоне, ни Олимпике, и много карточек из-за этого было. Ну, это футбол, и сегодня, наверное, для зрителя она была зрелищная, наверное, и голы забитые, много. Много фолов было, много единоборств. Это привело к тому, что получали карточки, к сожалению, и мы тоже. Скажите, как вы находите мотивацию для себя, для ребят в тех условиях, которые сложились сегодня? Можно следующий вопрос. Спасибо.